Я рада приветствовать всех глядачів телерадиокомпании СТЕП. У жовтих водах понеділок, 23 лютого, розпочався, як і зазвичай, з міської оперативної наради. Керівники підприємств і установ міста, звітуючи за роботу протягом останнього тижня, так чи інакше торкалися теми значного підвищення ціни на бензин. Середня вартість паливно-мастильних матеріалів по країні з початку місяця підскочила майже на 6 гривень, і на сьогодні ціна за один літр бензину а 95 складає 22 гривні гривні десять копійок, а місцями доходять до відмітки 23 гривні. Причому за прогнозами фахівців це не межа, і його вартість ще зростатиме. Експерти пояснюють підвищення вартості палива падінням курсу державної валюти та цінами на нафту. В свою чергу ціна на бензин впливає на вартість інших товарів та послуг, зокрема на вартість комунальних послуг, які відчутно зростають. На комунальні підприємства така ситуація також впливає не кращим чином, адже з одного боку для надання якісних послуг вони мають вчасно і в повному обсязі розраховуватись за паливо а з іншого населення під тиском масового підвищення цін і тарифів часто густо не сплачує за надані послуги. Щодо жовтих вод, більш за інші комунальні підприємства, питання заборгованості торкнулись таких як Комунальне підприємство ЖРЕО та чисте місто за цих обставин до всіх жовтобусів звернувся перший заступник міського голови Анатолій Милюшко. Це стосується всіх підприємств. Це і водопоставляючі, поставляючи наші підприємства комунальні. Це і ета і це і. чистое место, которое, несмотря на, на тот бойкот, который был организован определенной группой людей, вот, и тем, скажем, политическим, наверное, или каким-то меркантильным интересом определенной группы людей, вот, то, что сейчас людей наших желтоводцев заводят в заблуждение, что там проводят какие-то там акции по поводу директоров что это директора там не с другой планеты не из, и с другой земли это директор он житель украины громадянин украины вот и я думаю это самое важное людей нужно оценивать по поступкам да они где он будет проживать и если он будет это как показывают, что не все э, директора, которые есть уроженцами «Желтых вод», да, очень эффективно и как менеджеры работают. Предмеров очень много. Я думаю, что э, в ближайшее время это будем, по, как и громада требует, изменения и отношения, э, и качеству директоров коммунальных предприятий. Я думаю, что э, мы э, стоим на этом пути. Вот. Выбор или менеджер эффективный, он работает и выполняет те задачи, которые есть, вот. или он выступает дорогу более эффективному менеджеру. Вот. Ну и хочу обратиться все-таки еще раз к жителям Желтых Вод, что несмотря на то, что проплаты по предприятию чисто места на данный момент ниже 30%, тем не менее, несмотря на то, что составляющая энерго то есть топливо у нас на сегодняшний день уже порядка 25 гривен за литр, вот. предприятие выполняет свои взятые на себя обязательства. Поэтому э, ну, запас и режим, время э, то есть, может окончиться. И тогда мы станем э, обрастать мусором в домах вот. и приведет, ну это приведет к нехорошему положению. Поэтому... Еще раз обращаюсь к жителям желтых вод. Пожалуйста, поймите, и если предприятие плохо работает, не вывозит мусор или некачественно, будем значит, наводить порядки. Но если люди работают и работают желтоводцы, 32 человека это желтоводцы, которым не могут заплатить зарплату. За то, что они выполнили работу, а им зарплату не платят. Потому что... Определенная группа людей, которая тут создала ажиотаж на поле, на чистом месте, лишает свои личные амбиции. Поэтому я прошу люди, людям быть мудрыми. Желтоводцы у нас люди мудрые, с высоким интеллектом. Поэтому, пожалуйста, я вас прошу. Это касается и чистого места, это касается и всех других коммунальных предприятий, потому что... На сегодняшний день, допустим, вот э, тот тариф, который заложен, складова в тарифе заложено, допустим, от водоканала э, по топливу, э, ну, где-то порядка 12, наверное, 14 гривен. На сегодняшний день у нас топливо уже до 25 гривен под, подкрадывается. Значит, тот, э, то, что заложено, допустим, э, в тарифе чистого места, это где-то тоже порядка 15 гривен, наверное. А сегодняшний день 25 тоже в убытках. Если посчитать то, что у нас, допустим, 30%, то, что проверил Анатолий Николаевич, 30% заключенных договоров, и платят по факту, то понимаете, в какой ситуации значит, находится предприятие. У них не хватает денег на топливо. Периодичность вывоза мусора была, допустим, там три раза в неделю с площадки твердых бытовых отходов. Ну, будет тогда один раз, наверное. То есть, кроме, кроме, этого, у нас еще другие есть коммунальные предприятия, и теплосеть у нас есть, тоже тариф в топливо не соответствует, и тем более, сказать, у нас есть еще ПЖРУ, там вообще у нас не соответствует на сегодняшний день. Если на сегодняшний день у нас 25 гривен топлива, да, будем говорить так, а в тарифах ПЖРО заложено топливо 6 гривен, вот как с этой ситуации выходить. Так что просьба всех желтоводцев все-таки понять ситуацию и все-таки каким-то образом тех, кто не заключил договора, заключить договора с чистым местом, значит, и По оплаті значить постаратися максимально оплачувати комунальні услуги. Обов'язки з вивозу смету та палого листя у жовтих водах покладено на комунальне підприємство в ЖРЕО. Однак, через заборгованість міського бюджету перед підприємством комунальники просто не в змозі виконувати дані роботи вчасно, адже брак коштів не дає можливості закупити палива у відповідній кількості. Дожди замітити, що з кожним днем сютульє. изыскивать средства на вывоз э, с мета. Потому что э, цены от заложенных в тарифе как минимум в три раза даже больше у нас уже. Поэтому, естественно, мы, э, когда могли, э, и тариф нам позволял, три ходки делали, сейчас за эти деньги делается одна ходка. Задолженность по порплате. 15 миллионов 301 тысяча. Уровень проплат за февраль 72,4%. Содолженность бюджета, льготы, субсидии составляет 78,9% льготы. 221,9 тысячи – это субсидии. 2 миллиона 827,9 тысяч – это местный бюджет. Из них 959,6 – это кредиторка. 1 миллион 622,7 выполнены работы сверхплана в 2014 году и плюс 245,6 тысяч это фактически по январю 2015 года. Представитель зоны 28 по улице Кменицкого. У них там проблемы с перепадами электронапряжения, которые не решаются. Вот они обращались в клан, в проект ЖРС. В итоге приходили комиссии. 3 февраля у людей сгорели электроприборы. Поставили реле, которое меряет ну, ограничение 250 70 но постоянно вырубается проблема у людей не решается, а уже обращаются на горячей линии в Киев. Поэтому, чтобы до этого не доводить, хочется все-таки уточнить, кто отвечает за перепадывание этого напряжения, какая из трех организаций, и будет ли в том доме людям решен вопрос. Два дома, это 26 и 28, которые страдают от этого. Мы имеем на балансе только дома. То есть к нам приходит кабель, так называемые верхние губки рубильника, и все, что с нижних губок уже рубильника, это зона нашего обслуживания. То, что приходит до нас, оно у нас на балансе не стоит. Поставляющая организация является ЦЕК. Мы в свою очередь написали на руководителя ЦЕКа письмо. Была комиссия. Ну, комиссия выявила, что внутри домовая система, вопросов к ней не было. А вот поступление ноль ну, пропало. Там кабеля между домами лежат, и они в броне. Вот эта броня за столько лет наперегнила, ноль пропал. И естественно при пропадании нуля начались, погорели приборы. Сейчас временно вышли из положения тем, что одну из фаз в кабеле в самом пустили как ноль, а две остальные нагрузили. Но это не, ну, не длительный выход, это аварийный выход из положения. Поэтому мы обратились с письмом ЦЭК, чтобы приняли меры по, надлежащему, по надлежащей подаче на нашу балансовую принадлежность энергоснабжения. За январь месяц там, 280 тысяч счета на это получено. Пока мы сегодня не проходим. То есть когда пройдут платежи, Тогда будет свет. Что касается наружного освещения, в принципе, писались письма, была договоренность о том, чтобы не отключать, пока город, пока про, про счета пройдут. Но почему-то организация, поставляющая электроэнергию, отключила. Независимо даже от договоренности. Все отлично понимают, что сейчас счета не проходят и платежи не проходят. И, в принципе, пообещали, что после 20 числа мы все-таки проплатим там. Я надеюсь, будет у нас возможность такая на этой неделе проплатить. Но, к сожалению, впереди паровоза побежали, отключили. Жовтоводський водоканал минулого тижня забезпечував у повному обсязі як питною, так і технічною водою населення та підприємства. Хоча за останніх обставин вирішувати фінансові питання на підприємстві все важче, Хімреагенти, без яких робота комунального підприємства неможливо, дорощують з кожним днем. Їх ціна також залежить від вартості паливно-мастильних матеріалів. приостановлено водоснабжение из-за порыва на частных врезках. Красноармейская 5, Красноармейская 7, транспортная 12. За данный, за данный период не разрушено асфальтобетонное покрытие, работало аккуратно. Ведется ремонт, плановый ремонт этого оборудования. Выполнены плановые предупредительные ремонты. 76 единиц на сумму 92 тысячи. По реагентам предприятия сейчас занимается приобретением, потому что цены на реагенты взлетают, меняются каждый день. Каждый день. Вы слышали, что говорят по а вы же представляете, что такое для водоканала. Когда выезжает минимум, я говорю, аварийных бригад, это выезжает Пять аварийных бригад и плюс другие работы. Всем хочется снижения тарифов, в том числе и я хочу, чтобы было. Но это невозможно. Цены растут как на дрожжах. Угнаться за ними невозможно. И поэтому и химреактивы взлетают. Причем химреактивы так идет. Идет уведомление, что в связи с подорожанием ГСМ увеличились транспортные затраты. Цена такая, просим согласовать, Я является неотъемлемой частью договора. Мы обязаны то, чтобы не приостановить водоснабжение, мы работаем над этими вопросами. Задолженность за электроэнергию на данный момент составляет 2 миллиона 38 гривен, оплачено 100 тысяч, пакет документов находится в казначействе Украины, это на сумму 650 тысяч. Оплата за потребленный газ, который используется на предприятии, составляет стопроцентно то, что тут предоплата. Заработная плата выплачена полностью. Задолженность по налоговым обязательствам составляет 3 миллиона 843 тысячи. Общая задолженность составляет 2 миллиона 20 миллионов 114 тысяч. По коммунальным предприятиям задолженность составляет 3 миллиона 388 тысяч по населению 8 миллионов 884 тысячи. И промышленные предприятия 7 миллионов 177 тысяч. Электрон газ 847 тысяч. Агроцех Жовторичанский 2 миллиона 835 тысяч. ГАНИС ЖКП 623 тысячи. Восток Руда, это шахта наша, 208 тысяч, а Спиньой 235 тысяч. Щодо комунального підприємства Жовтовоцьк тепломережа, то тут ситуація теж не втішна. Заборгованість бюджету перед підприємством сягає 5 мільйонів гривень. Кошти з міського бюджету потроху почали надходити. Чого не можна сказати про державний та обласний. Крім того, до керівництва підприємства надійшли проекти змін діючого законодавства від Укртеплокомуненерго. У разі прийняття цих змін, і, скоріш за все, так і буде, наступного опалювального періоду жовтоводцям буде непереливки. Особо це буде касатися предоставлення об'єму газу для виробки теплової енергії на наступний сезон. Ізмінення дуже значні, Ну привежу просто один примір і раніше. Законодательством был предусмотрен технологический минимум споживания природного газа, это минимум, необходимый для забеспечения нормального функционирования предприятия, то есть предприятие обязано было поддерживать минимальные температурные графики и температурные, ну, разработанные на основании норм поддержания температур в помещениях, утвержденных кабинетом министров. То есть со следующего года предлагается ревень газопостачания, еще забеспечит технологичную безпеку функціонування систем теплопостачания це уровень использования природного газа все обеспечивает мінімальні температурні графики необхідні для недопущения виникнення ситуаций ну, то есть грубо говоря не допустить размерзание системы отопления в городах если такое будет принято то у нас как бы будут газовики получат право путем регулирования запорной арматуры со своей стороны ограничивать поставку газа на предприятие до каких-то критически минимальных параметров. Поэтому для того, чтобы не допустить, нужно рассчитываться за тепловую энергию. Этот сезон прошли, я считаю, более-менее нормально. Теплее уже. Хотя тепловики не должны такого говорить. Нам чем холоднее на улице, тем лучше. Но надеюсь, что мороза в этом году в этом отопительном сезоне не будет, и предприятие все-таки закончит отопительный сезон без каких-то существенных проблем. Ну, а дальше по тарифам, в принципе, все знаете, с апреля будет поднята цена на природный газ. Для оптового покупателя, по является теплокоммун энерго, она не будет поднята так на 280%, будет поднята меньше. То есть немножко выравнивается ситуация, то, о которой говорили еще 7-8 лет назад, то люди, которые имеют индивидуальное отопление и являются розничными покупателями природного газа, будут платить больше, чем коммунальные предприятия теплоэнергетики, тайцы, которые являются оптовыми покупателями природного газа. Соответственно, немножко меняется экономика, ну и в принципе уже по предприятиям пошли первые ласточки в городе, три предприятия уже возвращаются на централизованную систему теплоснабжения. У жовтих водах відсін на паливно-мастильні матеріали у безпосередній залежності і робота невідкладної швидкої допомоги. Вкрай складна ситуація з фінансуванням посилилась підвищенням вартості палива. За минулий тиждень службою швидкої допомоги було зроблено 191 виїзд за викликом. При цьому використано 105 літрів бензину. І, хоч медики дуже дякують населення за розуміння ситуації, благодійні внески за останній тиждень у сумі 465 гривень можуть перекрити близько 25% затрат. Тож за таких обставин ситуація стає критичною. На цьому все. Дякуємо, що були з нами. Слідкуйте за останніми новинами разом з телекомпанією «Степ». На все добре.